Друзья, я продолжаю гулять по Новороссийску. Подошла к кораблю-музею. Рядом очень громко музыка. Вижу, написано «Индия». Тут товары из Индии. Вот на морской вокзал. Выставка какая-то. А я продолжаю гулять. Сейчас мы с вами подойдем к кораблю, посмотрим, работает ли он. Можно подойти, было купить билет, подняться, походить по палубам. Представляете, вот какой он длинный. Я еще все иду. Кассы закрыты. Вот здесь поднимаетесь, сразу кассы, покупаете билет и ходите, смотрите. Можно купить экскурсию, вам будет рассказывать, когда Михаил Кутузов пришел сюда, причалил, какие у него заслуги, сколько он уже стоит здесь. Вот туман немножко рассеялся, и видны горы, очень красиво. Если не удалось мне подняться на корабль, значит, пойдем посмотрим, что за выставка с Индии, что продают. Музыка очень громко гремит. Пройдусь, погуляю. Зайду, посмотрю, что за ярмарка.
Видите, с той стороны, вот я пришла, спустилась сюда к морю, там опять горы, и мне предстоит подниматься вверх. Здесь стоит памятник. Женщина с ребенком. Я направляюсь в эту сторону, чтобы вам его показать. Она стоит, держит малыша на руках. Встречает или провожает, вот не помню. Ну, в общем, она держит ребенка и машет. Вот этот памятник. Встречает мужа. Видите, друзья, туман рассеивается и видны горы. А я продолжаю идти по набережной. Вот еще увидела один памятник. Сейчас посмотрим, что это за памятник. Надписи тут никакой нет. Но тут, я понимаю, фонтаны летом. Работают.
Очень стало темно. Мне кажется, опять пойдет дождь. Сейчас мы подходим с вами. Видите, стоят маленькие такие кораблики. Летом здесь можно купить билет и на часть отправиться в плавание по морю. И вот так в открытое море, вот в ту сторону, проводит экскурсию. Можно купить подешевле без экскурсии, просто пофотографироваться. Красивые ворота.